практически все помещения на заводе были сданы под бизнес. Потому что ну, это нормальная практика была, когда э, государственные там какие-то или частные там большие заводы просто сдавались на мелкому бизнесу под бизнес. Так весь Севастополь практически mm -hmm. был. Естественно, этот завод также, э, все цеха практически были сданы под бизнес, там разные сферы, где-то там столярные мастерские, где-то рекламные. Территория была большая, кто если там знает Севастополь местный, это на улице Катерный находится прямо напротив э, на Херсонеса, там получается шестиэтажное здание было огромное, плюс там укрытие подземные, там убежище, плюс территория. Я сейчас квадратуру не назову, но это была территория ну, большого огромного завода. Вот этот завод по производству ракетного оборудования. Понятно, что это ну, ракетное оборудование, никто и не планировал никогда там производить. И я знаю, что при нас, сколько мы там арендовали то цеха, прежде чем сдавать людям в аренду, то вырезались под ноль там все станки, там все металлическое, и все сдавалось на металлолом. То оборудование, которое там стояло, оно уже было просто нерентабельное, и туда надо закупать иностранное оборудование, находить там сферу сбыта, это очень сложно. И понятно, что хозяева этих заводов, они этим бы ну, не занимались.